У стінах Лозівської публічної бібліотеки пройшла творча зустріч письменників і поетів літературного об'єднання Лігос з гостями з Харкова, поетесою, заступником голови міжрегіональної організації Союз письменників України Ольгою Підлісною. Та автором, виконавцем, членом Харківського клубу пісенної поезії імені Юрія Візбора Володимиром Фоменком гості з Харкова вже декілька разів бували у Лозовій. Говорять, що загалом виступають перед підготовленою публікою, тобто перед такими ж письменниками та поетами творчими особистостями. Тому після таких зустрічей залишаються тільки приємні враження. А ми ж приїжджаємо какби к. Подготовленной публике, да, нам Артур Алимович собирает свою мастерскую вот эту. Там все пишут стихи. Если вы в музее видели, там большая полочка книг, почти у каждого книга своя есть. То есть это люди, которые, ну, благодарная публика, которые с удовольствием слушают и стихи и песни. Вот мы на широкую публику в Лозовой не выступали. Но у нас и в Харькове, хочу сказать, очень такой ограниченный, наверное, круг слушателей постоянных. Появляются, конечно, люди приходят другие, но основная часть, которая бывает на наших фестивалях, которая приходит на заседания нашего клуба песенной поэзии, это постоянные зрители, слушатели, которые как бы вот уже нас нашли и своими почти, ну, считают нас своими. Вот так. Второй раз я здесь и тоже тянет сюда, потому что Приятно пообщаться с неравнодушными людьми, с людьми, которые увлекаются поэзией, которые пишут что-то, которые с удовольствием слушают, где твое творчество находит отклик. И это всегда, это всегда греет, всегда вдохновляет на дальнейшее. Вот я пишу песни, если я их показываю, и я вижу, что это нравится, и люди просят еще, это подвигает на что-то новое. Хочеться ще що поділитися то А поезія, музика це безконечно. і це великолепно. Виконавець у жанрі бардівської пісні Володимир Фоменко говорить: до таких зустрічей готуються заздалегідь, але, звичайно, завжди присутні експромти. На творчому вечорі звучали вірші та пісні різної тематики.

Хочется показать свои новые песни, которые я вот написал вот за эти полгода, скажем, последние. Вот потому что я был здесь года два назад показать людям свои песни. Что-то, естественно, из французского шансона, потому что люди всегда просят. Вот французский шансон всем нравится всегда. Ну, потому что это настоящая музыка, действительно. Это не, не, не тот шансон, который вот бытует в странах СНГ. Естественно, песня о любви, о дружбе. То есть э, вечные темы, которые никуда не деваются, независимо от времени, независимо от места. У меня, например, есть стихотворение о электричке на лозовую из Харькова. Вот такое впечатление о поездке, да, старая. Есть стихи, которые... Ну вот мое непосредственное ощущение момента сегодня, задачи вот этих всех литературных объединений, как каких-то таких культурных, творческих, мастерских, которые должны сохранить культуру слова, культуру поэзии, которая, ну вот, проигрывает сейчас в компьютерных этих войнах и играх, да, когда молодежь вся сидит в телефонах там и шарики собирает, когда нет э, в головах особо мыслей каких-то, а мы наоборот хотим, чтобы люди думали, чтобы они чувствовали свою ответственность за сегодня, перед завтра, вот и, наверное, на эту тему будут тоже стихи. Ну и что-то более простое, такое обыкновенное, спокойное, лирика о любви, о жизни. Тетоненька травичка, асфальт рвя в места. Я научаюсь у нее уйти на вспомогательные праздни. Підніматися знову, крізь втрати, розпуху, образи, піднімати асфальт, починати з нового листа, щоб з темряви, світло, ще разу вертатися знову. Володимир Фоменко за професією електрофізик. Бардівська пісня це хобі, яке почалося ще зі студентських років, коли почав грати на гітарі. Я пишу, в основному музику. стихи я стараюсь не писати, тому що коли дружиш з такими от поетесами, як. Ольга Подлесная, понимаешь, что ты только <laughs> подмастерье. А музыка у нас стихи, ну вот на стихи Оли у меня где-то песен 6-7. Вот. То есть те стихи, которые находят отклик и хочется их спеть, они тогда получают другую жизнь. Вот, и часто по-новому открывает стихотворение. Ну, а кроме того, есть бардовская классика. Это огромный пласт культуры. Есть великий Акуджава, Визбород. У меня много своих увлечений. Я пою офицерские романсы, так называемые, мне нравятся. Очень люблю французский шансон. У меня уже было на концертах пять чисто французского шансона. Вот, вот недавно был концерт. Приходит публика, человек 150, 200, иногда 300. И люди вот, воспринимают. Я, правда, всегда стараюсь петь, ну, хотя бы один куплет французского, французской песни на русский, чтобы был приведен. Вот прошу Олю, чтобы она... У нее великолепные стихотворные переводы. И люди воспринимают, люди выходят такие просветленные с концертов. Люди э, как-то вот говорят, ну, так, благостно на душе, настолько это приятно, настолько мы как-то вот, говорит, чувствуем это. французький далеко не всі знають. Ольга Підлісна почала писати вірші ще зі школи. Ходила до шкільного літературного гуртка, а потім була літературна студія Союзу письменників. На питання чи можна навчитися писати вірші, відповіла, що можна, але по-справжньому це вийде у людей з творчою душею. я вважаю, що поет – це той, в першу чергу, хто сам чувствує, і бачить. От якщо чоловік сам. чувствует, ощущает поэзию этого мира, да, эту красоту, эту боль, эту радость, все это, тогда его можно научить техническим приемам, научить рифмы правильно подбирать, размер составлять, там, цезуры ставить. А человек, который не имеет души поэтической, его нельзя научить стихи. Он научится рифмоплетству, научится рифмовать там палка-галка и, и все. То есть человек должен быть внутренним поэтом, а потом его можно научить. Писать стихи. А как любое ремесло, у поетів перший цех, второй цех поетів, да, Ахматова там, Гумельов. Они ведь ну, пытались доказати, що поезія це ремесло, Треба вчитися, треба працювати, і потім виходить стихи нормального високого уровня. Зустріч проходила у теплій дружній атмосфері. Читали вірші, виконували бардівські пісні. Серед них, як і говорив Володимир Фоменко, були і французькі. Також гості з Харкова виконували пісні у творчому тандемі. Вірші Ольги Підлісної звучали під музичний супровід Володимира Фоменка. В открытие окна в упор. Я вечором жарким і юльським гляжу на Хрущовський свій двор. Розрізан посадкой зелений, відкрив всем вітрам неуклюж, В, в ньому дух лебеди запилений, і запах асфальтових луж, і все не можу наглядеться, і воздух сиреневий п'ю». Врываются запахи детства в открытую память мою. Вот запах кладовки, в ней то, что теперь и припомнишь едва. И жареной пахнет картошка, и бабушка Ира жива. Чесночная связка свисала, блестели ряды бутыльков, Завернута в марличку сало и крынка с живым молоком, И перца багряные бусы обгрызены маленьким ртом. Не помню жгучего вкуса, но мне рассказали потом, как долго орала истошно и терла глаза кулаком, и жареной пахнет картошкой, посыпанной чесноком. Я чувствую теплые руки, дыханием дыхание касаюсь, и в танце почти растворяюсь, и нас не пугают разлуки.